безмерно любящий себя, и ты уйдешь из жизни этой, как уходили до тебя, и как не прячься за монету, не отвратишь, не проведешь, твой срок придет, и канешь в лету на корм червям, во тьму сойдешь, но в час назначенный предстанешь, восстав из праха пред судом, и обстоятельно расскажешь все о пути своем земном, как жизнь прожил, как испытания на прочность веры проходил, как заработал состояние, на что его употребил, застывшему, как изваяние, лишенному от страха сил, тебе припомнят все деяния, которые ты утаил. И на Майдане пронародно при всех и близких, и родных покажут, как в кино подробно, дела ума и рук твоих. Все будет взвешено в день страшный, и суд души обличена, воздастся каждому, и каждый получит все свое сполна.